Катя, на правду, не обижается. Это не оскорбление. Это, э, ну, факт. Констатация. Нещ, не, не запиняли. Я поняла. Там, ну, Чуть, а то все майонез из да, Дима, я маю права. Східность Конституции. Тишина. А при чем тут это, Катя? Соби тачку. Вообще никакого не хотел. на двух колесах. Честно говоря, меня вообще не интересует. Ни мотоциклы, ни автомобили. Ясно, хатя. то, что я трохи Катю больше знаю, чем вы. Катя, мне не хватило. А -а -а. Да, Олег. Только обещаешь, Катя, только обещаешь. Обещаю, обещаю. А ни не делает. А Катя, ты Вафля, а когда ты обещаешь, что ничего не делаешь? Как будто хейты, да? Это не вафля. А как называется тогда, Катя? Как называется человек, который обещает, но нифига не делает? Люди, напишите свои варианты. Делаем вторжение в Катерину. Фільми? три Та дай не знаю, три фільми. Цей Шобир, Форест Гамп. Класний. Великий воїн. З Джекі Чан. Два фільми. Третій фільм, який прям мене зацепив. Форма голоса? Це ж теж фільм. Да, наверное, форма голоса. О, как я поддерживаю під... вторжение в Катю. Хорошо, ты Олег. Буду лай. Да, надо будет. Все, Катя, давай. Кате надо отлучиться, она немножко. Я буду шутку делать. Не хочешь убежать, Катя. Да, в ней бизнес. Прошу ты, Зафат. Вообще, Байдуже, Дима. Я не слежу за какими там теми. Я что купил той добрый? Кто я знаю легче то правда? Катя очень много врет. Пообщавшись немного в інстаграм, я понял, что она бреше чаще, чем дыше. Очень... А такий человек це очень опасный человек. Нема хуже человека, який врет каждую секунду. Доказательств что в магазин Е никаких нет. Возможно, она робит в каком-нибудь магазине. Ну, кто я знаю. Так, я пропустил очень много комментариев, потому что на чат застрял. Посмотри четкий фильм Рабыня и Завра. Хорошо. Так, Катя что написала, что в корости вернется, но непонятно за что. Привет, Аленочка. Руки? Дороги нормально. Так, не но вари, так на Катю, она четко. Ай буде твои слова. Так, секс -помба. По твоим словам. Так. Ну, такие дела. Я... ванга, Катя. Значит, все, все попал, все попал. Конечно, я, Дмитрий. Очень много. Это ты про Катю, Алена? Че про девок? Давай, Олег. Я не знаю. А, я понял, Катя. Zoo Best, não sei nem família? O radar? Ah, nem o radar... фамилия на букву Б. Спасибо, иди за твой вопрос. Покажи паспорт. Зачем а, цекати, катя не покажет. На букву N. Как Катя на какую букву фамилия? Спасибо, Дмитрий. Зара не сильно богато времени, к сожалению. Зара все ушло на второй план. Чтение, изучение языков, много работы. Пошли городы, пошли все молоко. Бежишь, спешишь. Честно говоря, в последнее время времени не очень. Это уже, наверное, откладывается до осени. мене Водафон и Киевстар. Кто я знаю, Катя? Мы не знаем про тебя правды. Ты ж не говоришь. Спасибо, Дмитрий. Так, давайте зараз мороз. Давайте зараз перезапустим трансляцию и будем дальше вгадывать Катькину фамилию.